Нолик, Симка. И теперь поехали? Поехали! Ой, Симка упала! Поправляй Симочку. Ой, Нолик упал. Все, поехали. А вы знаете, что это такое? Это робот-пылесос. Давайте посмотрим, как он работает. На передней панели у него бампер с инфракрасными приемами. Это сенсорная панель. Отсюда можно им управлять. Можно поставить его заряжаться на базу. Можно поставить его на уборку. Например, вот так. Поехали! Так робот-пылесос выглядит с нижней стороны. У него колеса, дырка для всасывания пыли и щеточки, которые тоже крутятся. А где у него пылесборник? Сейчас покажу. А вот и пылесборник. Вот такой вот контейнер. Наоборот, вот так вот. Давай. Все, теперь закрываем крышку. Все, можно пылесосить. Запускаем!